У Росії вибухає все підряд. Палають будинки, розбиваються літаки та вибухають нафтобази. І все це далеко від лінії фронту. Чому так багато катастроф одночасно? Давайте розберемося на каналі Січас. Ставте лайк і починаємо. Росіяни вирішили протестувати новий безпілотник. Результат знищений житловий будинок у Татарстані. Спершу російські медіа запевняли, впав легкомоторний літак. Але потім таки визнали. це був безпілотник уральського заводу цивільної авіації, ймовірно, модель Альтіус або Альтаїр. Це гігантський розвідувально-ударний дрон вагою 5 тонн, розроблений ще 2011 року. Тестовий політ закінчився пробитим дахом житлового будинку. А що буде, коли окупанти запустять сотні таких дронів? Майже одночасно на Камчатці аварія пасажирського Ан-2. На борту було 9 людей: екіпаж і працівники компанії Даль золото. Літак зайшов на посадку на майданчику Озерновська, але не зміг зупинитися і вилетів за межі смуги. Серйозно пошкодився, але люди дивом уціліли. А от Москва у вогні. На одному зі столичних бульварів вибухнув автомобіль. Полум'я швидко перекинулося на інші машини. Згоріло 8 автівок. Причини займання так і не пояснили. Лише додали: постраждалих немає. Димом накриває і північ Росії в Усинському районі Республіки Комі рвонув паливний резервуар Лукойла. Інцидент трапився на об'єкті Лукойл Перм, коли ймовірно ремонтували порожню ємність. Ніхто в компанії не коментує причини вибуху. А в Рязані потужний вибух у гральному клубі. Хтось із відвідувачів кинув гранату просто всередину. Одна людина загинула. Ще кілька отримали поранення. Двох постраждалих забрала швидка. Що це було? Розбірки від офіційної влади конкретики нуль. А тим часом прилітає у військову промисловість агресора. 5 липня український дрон Лютий ударив по цеху компанії Прогрес у Чебоксарах. Там виробляли антени для шахедів. З'явилися супутникові знімки. На них добре видно, дах пробито. І ще трохи диму вже в окупованому Мелітополі. Мешканці нарахували 7-8 вибухів. Потім з'явився величезний стовп чорного диму. Горів приватний гараж. Вогонь швидко перекинувся на поле. А пожежна машина приїхала без води. Місцеві лише з гіркою посмішкою зауважили все як завжди. Тим часом російський пропагандист Олександр Дугін бажає, щоб по Москві та інших містах країни летіло більше ракет. Він вважає, що це дозволить мобілізувати населення на війну проти України. За допомогою таких ударів народ прокинеться і зрозуміє, потрібно воювати. Поки Дугін чекає знищення своїх міст? Гине ще один російський чиновник. У Москві просто на нараді помер заступник начальника відділу Федерального дорожнього агентства Росії Олексій Корнейчук. Йому було всього 42 роки. Російські медіа пишуть: різко встав, упав і помер. Росія все глибше занурюється у хаос. Всюди вибухи і пожежі. А пропагандисти бажають ще більшої крові. Друзі, як змусити агресора зупинитися? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал. Броня села України вдарили по хімічному заводу у підмосков'ї. І багато кадрів так видно цього завдання, і відомо, що цей завод знову ж таки займався ремонтом та модернізацією реактивної артилерії, а також виробництвом боєприпасів. І минулого тижня ми бачили в цілому удари по заводам з, о, з виробництва так оборонної промисловості Російської Федерації, і саме можна констатувати е, якраз наразі увагу на те, що ми концентруємося як протидія, так от, е, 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 атакам росіян по українським вернім пану. Нову ж таки, коли ми говоримо про Ш. Ну, часть, конечно, часть некоторого производства пытаются наши дальние беспилотники от или остановить технологический цикл. Дело в том, что военный завод беспилотником не поразишь. Ну, заводы в свое время военные строились, это в основном старые советские, они строились с учетом удара вообще ядерного оружия, прикрытие, по крайней мере, основных видов производства, основного технологического цикла, который заглублен на несколько этажей. Что, что, ему нанесет беспилотник? Ну, там покосит, куда-то попадает, картинка красивая, где-то там не пикирует беспилотник, как какой-то столб дыма, а технологический цикл, цикл не останавливается. Поверьте, если бы, допустим, нанесли удар по по производству порохов в подземке этого завода, то там бы такой гриб был бы, его с Украины видно было бы. То есть, а что это? такое? Бесцотик этого не сделать? Это либо баллистическая ракета должна быть, бетонобойная, которая может прошить там несколько этажей, либо крылатая ракета, она опять же с тандемным зарядом. То есть, это другой тип боеприпаса, как это называется. А для информационного потока, ну да, можно сказать, что где-то там, где там что-то покоцали. Молодцы хоть коцают, хотя бы хоть что-то делают. Почему? Потому что баллистике мы, я так понимаю, при этой власти не дождемся, если, если дождемся некоторых таких показательных ударов, а не системной работы именно баллистика, Потому что если бы она уже была, она уже давным давно работала. А следующая власть решит решить вопрос по баллистике, концентрируясь на этой теме. А вот то, что было нанесено нашим действующими, ну, несколько, по крайней мере, поражений за последнюю неделю, в основном связаны они вот положительного плана. Они связаны с уничтожением ПВО России, особенно в Крыму. То есть по крымским ПВО отработали, по сеткам, по локаторам, по зенитно ракетным комплексам. А вот куда можно использовать битротик? Вот К чему? Для чего, допустим, 50 килограмм боевой части? Ну, первая задача, это, конечно, нефтеперерабатывающие заводы, нефтянка. Там они сами могут гасить. Вопрос в том, чтобы надо пробиться больше. Они сейчас уже защищены, по крайней мере по крайней мере, сетками. Второе, куда можно использовать беспилотники, по легко по поражаемым целям на, на Земле. Это, допустим, та же авиация это на аэродромах, это те же локаторы, это те же зенитные комплексы. Ну, для того, чтобы взрыв, допустим, 50 килограмм мог нанести серьезное поражение э, до, до такого рода э, военным объектом российским, плюс аэродромы российские. Ну все, а больше куда вы их еще будете использовать? Они просто военный объект реальный, беспилотник не паразит, ну нереально. А ракет, ракет, у нас еще нет. И потому надо просто разграничить направление и собирать достаточное количество беспилотников. Вот если бы на Ильске ни один беспилотник туда куда-то упал, перепугавшийся родмидной сетки, а если бы туда зашло сотня беспилотников, то, может быть, эту сетку бы и сожили по крайней мере. А так получается, ну, вроде как в информационном потоке появилось, да, ГУР продолжил или начал третий заход на российский НПЗ. А КПД от этого какой? Остановился НПЗ? Нет. Производство остановилось нефтепродуктов? Нет. Остановился поток нефтедолларов в России? Нет. Увеличился за счет ближневосточной войнушки, которую Израиль развязал против Ирана. Вот и все. Потому пока эффекта на данный момент нет. А как, допустим, новостной, то есть новость в информационном канале, ну да, можно ее как-то подсветить. Рома Дегруча, але можна констатувати, що навіть якщо один безпілотний, так то, то це було промацуванням, скажімо так, ситуації вже пізніше можуть полетіти ну більша кількість дронів тоді. І скажіть, будь ласка, коли ви говорите про те, що якби потрібна все одно ж таки балістика, тому що якби ті дрони, які, які ми, ми б'ємо, якби не, не дають потрібного ефекту, навіть лютий дрон, так чи як? Ну что его масать в конце концов? Ну и так понятно, ну уже ж не мальчики, не девочки, что там масать? Уже надо конкретно приступать к реальному выполнению боевой задачи. Сколько эти уже прелюдии могут длиться? То есть здесь надо было разворачивать и сразу на, на, на навернуть сотни беспилотников, если действительно ставили такую задачу. А лютый, а лютый, ну Ан-196, да, вот лютый. Да, такой мини-самолетик, который по большому счету он так же само запутается в этих сетках, или по крайней мере, сколько он несет, ну 50 килограмм, боевой учесть. То есть это пробить надо. Пробить сетку пробьет любая ракета, которая идет со скоростью под, под 1000 километров в час, или, допустим, баллистическая ракета, которая вообще со сверхзвуком доходит. Она ее просто пробьет, прошибет. А беспилотник, который идет со скоростью 150, ну 200 километров в час, да он просто за, за, запутается в сетках, то есть э, здесь надо смотреть, э, к, под, под, какую, к, какой механизм скрытия этих систем э, ПВО, в том числе и сеток. В том числе. Потому что там же не только сетки, там и э, мобильные группы, и зенитно-ракетные комплексы россияне сейчас же ЗРК расставили возле НПЗ, особенно основных НПЗ, которые переваливают, вернее, переваливают по миллиону, то миллионный тонн э, нефти по году. То есть это целый процесс, и мы дали, мы, не э, офис, Конкретно офис полиса, что тогда выпрыгивал из трусов, рассказывал, какие они великие, что даже американцы офигели от их, от их, предложений по энергетической безопасности российских, российской экономики. Ну вот обезопасили, это как, сейчас уже россияне ее обезопасили. Четыре месяца, то да, они в шесть слоев уже завернули все эти нефтеперерабатывающие заводы, попробуйте вы это не Просто так, за просто так их туда добраться. Вибухнув черговий російський танкер, і це вже шостий, на цей раз прямо в Усть-Лузі. В результаті розлився аміак, і російські видання пишуть, що є підрозри на диверсію. Але Роман Грович, ми ж бачимо, що не перший, Так це вже шостий. Чи можна тут констатувати ну знову ж таки про те, що ну ми бачимо, скажімо так, як Трамп не хоче боротися з тінівим флотом, а також європейські країни бояться зарештовувати судна? Тоді чи можна говорити про те, що якби ну не байдуже допомагають, тому що якби і в нашому наприклад, гуряч взагалі в спецслужбах не підтверджували жодного разу подібну інформацію? Ну, работа неравнодушных точно, только вопрос, кто это неравнодушный. Это могут быть силы сопротивления, действительно неравнодушные, то есть те, которые сочувствуют нашему волю и понимают, как остановить россиян, уничтожая нефтянку российскую. А что такое АМИАК? АМИАК это производная газа. То есть АМИАК после переработки природного газа, получается АМИАК, АМИАК продают, практически продавая тот же газ. Через Украину шла труба аммиакопровода, который офис сейчас проплатил для того, чтобы, вернее, Кадмин, это одно и то же, проплатил для того, чтобы она могла прокачивать российский аммиак в Тольятти, на Одессу, и дальше отгружать его американцам. То есть вот они готовятся сейчас где-то где-то где, где за и тут же начать зарабатывать на прокачке аммиака. То есть ребята, ребята ж барыги, ну то есть насобирали ларечников в офис, и дальше они, естественно, будут барыжить на чем угодно. А вот аммиаковоз, это вот такая, это, ну это не танкер, это аммиаковоз, это довольно-таки аммиак, это довольно-таки опасная эм, производная от газа, опасная, раз, разлив аммиака, ну очень, э, то есть э, серьезно, повреждает, если он еще в активной форме, повреждает живность всю. Это вода его нейтрализует, то есть если это уже там вода под водой или еще где-то идет нейтрализация, так немало проблем может сам аммиак. Почему создать, если он где-то разольется?